Да, Kia Оптима 2012 года выпуска. 2.4 двигун. Ну, такая LX комплектация. Вот С такими почти модными номерами ванкуверскими. Две трубы. Настоящая пацанская машина 2.4 двигун атмосферник не турбированный обычный коробка автомат Коморда морда Потому что в принципе если один властник то можно за 6000 купить за просто я его купил в иранца иранец ядерщик ядерщик з Зирану, він один был власник этой машины. Так что вот такая вот у нас задняя. Тут жара, зараза, вон кувыркнулся, такая сумасшедшая стоит. Так что вот такой, вот такая. Киа. Номер такой блатный трошки. Уиксовский. Я еще раз повторю. Другий власник. После иранского физика ядерщика Ну так, я не знаю, может Диски родные. Так что. Вот такая вот машина и оптима 12 рип ну, все-таки комплектация лиц люка тут нема на ней люка нема она без люка конечно но но мне симпатичка симпатяга такая Симпатичная машинка такая симпатичная машинка Здоровища все в Оригинальные диски континентальная резина. Зимову чи чуть сезон, который конечно докупляти Зараз оцінимо і в салоні. що с собою уявляю в салоні. Так що, два ключа. Все як положено. Ззаді Багажник тут одорізний великий. Давайте зразу в багажник заглянемо, Багажник, я не знаю, ну це здорова машина. як типа Кемри. Ну, багажник. Я даже не знаю, сколько литров багажник, но багажник здоровый. Тут пока хлам у меня, конечно, ну и хлам. Условный хлам. Ну, багажничек. Здоровый. Сзади как положено все. 12 двенадцать роки машине эксплуатации. кто бы да, что 12 років эксплуатации защитная пленка, что осталась. Тут. И сна. Вот захисная. Вот захисная пленка осталась. Плівка. Вот так вот и сзади. Чехлы я уже на но может, не, не дуже классно. найди в чехлы, конечно, но чехлы не дуже модные, но по крайней мере. Заднее сиденье нормально, но переднее сиденье водительское было затерто, потому что езды один. Он один ездит, по-моему. И тому трошки было затерто. Ну, пошло с трошки кто-то царапал. Барышня певна, была какая-то поцарапала. Выдрала ногтем. А так, бачите, сами комплектация хорошая подголовничек сзади есть тоже то есть не подголовничек а подлокотник есть подлокотничек поднимается Опа. прикольно да все-таки комплектация и класс машины этим сзади система сзади месте полно сзади месте и кто, кто, может тянет и, и тут два метра без проблем всегда людина и еще переднее сиденье без проблем да. Переднее тоже может машина дуже вылыпа премиум класс верная пассажирская водителя да все положено стопори ну вот видите как уж Чехлы такие чехлы такие сидушки чехлы вдив на сидушки сидушка была, водительская была затертая Пассажирская нормальная, но уже <голосить> под ничто не продают. Торпеда, манитула. Я же вам все скажу. Лучше так и машину от одного власника. Один власник, все один власник все-таки. Я вам скажу, честно. Люка конечно, нема. Хорошо, ваша формировка хорошая. Так, идем до водительского сиденья. Ну и, конечно, вмятинки вам Я не знаю, кто их поставил. Вот такие выродки живут. Я раз поставил машину, били чуть это этого поцарапал. Двери Здесь подонки китайские. Водительская дверь. Сами бачите в каком состоянии. 12 руки машины. Еще раз повторю, 12 руки машины. Водительское сиденье, полный электропакет. Будлаз порога подавите место они родный пробег 220 200... тысяч пробег придет конечно никто не скручивается в пробег есть. вот видите на кермо какие кермо этой машины так что это все кермо ну, таки, я бы не сказал, что уже не дуже сучасные, но, но не самые. Машина дуже велика, конечно, дуже велика, дуже комфортна. Для дальних поездок дуже приятно по трассе Д Шикарно йде. все двигун 2.4. Двигун обычный. Коробка тоже тут обычная. Так что вот так вот. Динамики вообще бомбезная музыка, я не знаю. Такая музыка классная в этой машине. Была джета, я думаю, что в жить самая хорошая музыка. А тут оказывается, что короче музыка звучит. Динамики полно натыкали. Сзади, бачите, Вместе полно. Жара, конечно, заработанку сумасшедшая. На улице. Вот. Так, ну что, поднимемся. Скидки. Аккумулятор. А, бачите, живая так машинка. Это а, такие расходы на 4, потому что їздив с кондиционером. Без кондиционера неможливо проехать и тут. Зараза показывает, 27 градусов показує 27 градусов, 222 километра прошла машина. Здесь 2000 я накатал может и не, может и даже и не. Так что вот такая торпеда. Красивая торпеда, с примыканием режимов. Без кондиционера сейчас невозможно ездить, просто-напросто невозможно. Просто, просто невозможно. Что раз скажу? 12 лет в машине. Один властник. Ну, я достал только единственное, что... Що... Да, потому что видеорегистратор потребен. обязательно без регистратора не поездишь. Торпеда какая-то. Яка... душновато, конечно. В машине. Раз сидите. И все эти штучки працюють. Я ще раз повторю, 6 тысяч канадских долларов коштує эта машина, 6 тысяч Один власник. Один власник. Да Так что вот такая вот Вот такая господа ситуация Так что Я другой власник. Пока я в Ванкувере нахожусь Пока я с ней если называется. Так, вроде, мне подобається. Великая, комфортная машина, шикарна такого класса. 6 тысяч канадских долларов. Это канадские доллары, это не американские доллары. Это приблизно где-то около 4,5 тысяч американских долларов. 4,5 тысяч американских долларов. Первый владелец 2.4 LX комплектация Kia Optima автомат. Не кожаный салон, конечно, но, но... что же сделать? Не все, как-то кажут, и коту мастерится. Доброе зара, ведь потому что хозяйка тут беля ворит, ставит, и дуже нервует. Дуже нервно хозяйка попалась, и дуже нервно тут. Не может заспокоиться что-то.